Сегодня совершенно случайно поймали микрощуку. Поехали с семьей отдохнуть. Вот это вот микрощучка. Абсолютно случайно попалась. Ну и вот, проглотила тройник, самый жар. Решили приготовить маленькое вкусное блюдо. Не потребуется никаких шарабанов, ничего. Сделаем рыбку горячего копчения. Понадобится трава. Примерно в таком количестве. Укладываем на угли. Щука выпотрошена и слегка присолена. Кладем сверху. И закрываем травой. Весь рецепт. Теперь ждем.